Так, у меня сейчас Chevrolet Cobalt, 2014 год, пробег. Гудит ступичный подшипник. Вот, продолжаю снимать видео. Сейчас наберу 80 и пропадет этот звук. Видите, уже тише стал. Резонанс, эффект резонанса. Это резонанс. На самом деле ездить так нельзя. Подшипник может просто заклинить, там все оторвет, всю подвеску. Загудел у меня вот на днях в результате неудачного ремонта в автосервисе. Вышибали молотком тормозной диск изнутри. Нельзя бить молотком. Вот результат.